Всем привет! Меня зовут Анастасия Каплина, я сомелье и бренд-менеджер компании Simple. Дома для того, чтобы открыть бутылку вина, мы часто пользуемся специальной лентой, насечкой на горлышке, на капсуле. Но если вы хотите подать вино как настоящий сомелье в ресторане, то вы можете воспользоваться штопором шеф-сомелье от ателье Дюван, который оснащен специальным ножом для срезки капсулы. Как это правильно сделать? Мы ставим с вами нож на горлышко и проводим по капсуле. И делаем надрез вверх и легким движением руки снимаем капсулу. Теперь ваше вино выглядит аккуратно, как у лучших сомелье в топовых ресторанах.